Я не понял, самый большой какой? Ветер сильный. Половина. Что такое там? Чего ты там? Какие? Самый большой это какой? Пока пойду грибочки пособираю. Да подожди, ты сейчас вместе пойдем, я сейчас шмякнем. Ты закинешь? Давай Да. выпьем по стопочке. Так сейчас подожди, да, я сделаю-то хоть. Я, блядь, пока костер, пока то Давай, всё. давай. Пока Ты хоть всё. что там повесил, что сушиться? Да. Блядь, куртку везде. Носок ты что бросил? Надо было тебе его повесить, сгорит нахуй. Я его вроде вешал, блядь, и на этот. Сколько вот столько, думаешь, нормально будет? Глубина Да. или поводок? Глубина такая есть. А сейчас сюда въебем, нахуй, по центру, а там уже посмотрим, если что. Да нормально будет. Так, раз. Пока не стихнет эта рябь. Ну, ветер мерзкий.